Человеку, не особо осведомленному в медицинской сфере и не столкнувшемуся с заболеваниями дыхательных путей в повседневной жизни, понять симптомы бронхиальной астмы будет непросто. Осень – пора, когда происходит не только пышная природа и увядание, но и сезон всевозможных заболеваний. В том числе и наши бронхи находятся в опасности. Подробнее об этой болезни смотрите прямо сейчас. Поставить диагноз бронхиальная астма имеет право только врач, а вот распознать врага в лицо может каждый человек самостоятельно. Кашель, одышка, приступы удушья – это самые первые сигналы, но неверные признаки. А вот повторяющиеся свистящие хрипы, кашель по ночам и через 10-20 минут после физических нагрузок уже заставляют серьезно задуматься. ОРВИ – не самое приятное заболевание, но вот если через 10 дней после начала болезни у вас возникают инфекции нижних дыхательных путей, а проще говоря, когда почти выздоровев вы начинаете кашлять, нужно, если не бить тревогу, то к врачу обратиться непременно. Бронхоспазм может сам пройти. А вот когда идет отек, когда уже появляется, то есть болезнь, называемая бронхиальная астма, конечно, это надо обязательно лечить. Обязательно лечить, обращаться. И это лечится сейчас, в наше время это лечится. С помощью очень эффективных препаратов, которые непосредственно вдыхают пациенты, и коротким путем они достигают бронхов, снимают отек, снимают бронхоспазм, бронхи расширяются и дышат. В первую очередь бронхиальная астма – заболевание атопическое, а проще говоря, наследственное. Оно может передаться вам от мамы, папы или даже прабабушки. Лучший друг астмы – это пыль, цветочная пыльца, кошачья шерсть и другие аллергены. Поменьше контактируйте с этими провокаторами. Но исследования показали, что и даже полностью здоровый человек может заболеть астмой. Особенный риск увеличивается в межсезонье. В первую очередь одевайтесь теплее. Носите верхнюю одежду, не пропускающую ветер, и обязательно надевайте шарф. Люди, часто болеющие простудой, подвержены наибольшему риску стать астматиками. Слабые бронхи наиболее чувствительны к аллергенам, которые и являются провокаторами самой болезни. Если же вы уже аллергик, то тем более бережнее относитесь к тому, что вы носите осенью. Если, к сожалению, вы все-таки заболели, то вот такое хитрое изобретение никогда не будет лишним иметь при себе. Но следует помнить, что эти приборы только контролируют болезнь и снимают приступ, а не лечат. Ни в коем случае не пускайте болезни на самотек, а вовремя обратитесь к врачу-пульмонологу. Если вы почувствовали затрудненное дыхание, кашель по ночам, хрипы свистящие, конечно, нужно обратиться к доктору. И он вам поможет. Тая Русакова, Михаил Жубрин, телевизионное агентство Солнечногорска.